Предлагаем вашему вниманию новое видео от команды Train Chinese. So, Этот иероглиф из 14 черт. 竖，横折，横，横，竖，横折，横，竖，撇，点，撇，横钩，撇，捺。 Разберем, из чего состоит этот иероглиф. Ключ в этом иероглифе обозначает рот. 口，硕， Давайте рассмотрим несколько примеров. 咳嗽， Здесь приведен внешне похожий иероглиф. Обратите внимание на их различия. Полную информацию об этом иероглифе вы можете найти в приложениях Train Chinese для Android и iOS и на trainchinese.com. Увидимся там!